Тури, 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 тури. А ваш любимый карибско-колумбийский блогер, который живет на Карибском берегу в Колумбии, сегодня первый раз в жизни от своей челябинской женщины и от Савати из канавы будет пробовать пироги по маминому рецепту, который Катя сделала в Колумбии. У нас же в этом жилье есть духовка, музыка играет, жидкокристаллический телевизор и вот такой вид там на море через грязное окно. Заебись!